Сначала сюда? Виктор, там особо буйные ребята. Давайте лучше просто пройдем дальше. Нет, я все-таки зайду сюда. Майерс! Маркетолог! Фасу нельзя тренировать отдельно. Значит, она не важна. Не важна. В формировании боли биомеханика стоит лишь на 5-м месте. Биопсихосоциальная модель все объясняет. Боль придумывается мозгом, потому что его пугают блогеры.